Раз, два, три, Бом! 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 Аса! Вчера приснился сон прекрасный. Москва сгорела целиком. Пожар на площади на Красной. И тлеет бывший избирком. Никто не выжил, все сгорели. Все Путин и Собчак. И у стены Кремлевской ели горели охуенно так. Москва, почем звонят твои колокола? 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 Бом! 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 Бум, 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 бум. Медведь сгорел, Медведев и Навальный. И будущий бывший мэр Лужков приехал как специально, но не успел принять он мер. Сгорели люди на Болотной, ОМОН сгорел, все и менты. А с неба дождик шел кислотный, еще для большей красоты. Москва, почем звонят твои колокола? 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 Бом! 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 Останкино сгорело быстро, а утонуть бы не смогло. Горели замки, что на Истре, горели медленно назло. И храм Спасителя и бани, качи сгорели москвичи, а дома ждали россияне, когда остынут кирпичи. Ау! Москва, почем звонят твои колокола? Москва, почем звонят твои колокола? Москва, почем звонят твои колокола? Москва, почем звонят твои колокола?